Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас очень продуктивный день. Как тебе агрегат? Агрегат good. The good. Хороший помощник. Еще бы. Накосил целую кучу. Это тебе не вручную. Да уж, у нас был в прошлом году электрический триммер. Но он рядом не стоит. Но это, да. Сюда. Рядом не стоял, вот с этим вот. Держи. Привет. А это прям такая хорошая штуковина. Кожу на след? Кипятке потом надо отмывать. Да? Да, он прям вообще это травой здесь зовут. Но шпарит он, я тебе скажу, а если диск этот поставить, стальной, будет вообще огонь. Да, в комплекте там большие еще диск есть. Мощностью 1,5 киловатта. Она сегодня нам была помощница. Сегодня она и дальше будет. Ну и дальше. Была. Так вот агрегат. Так звучит это крипово прям. Но сегодня она нам помогала. Да? Да. Легче с ней? Это спрашиваешь. Намного. Конечно, так легче. Так как с бензопилой, чем с электро. Да. Пока электричества нету. Все. Все равно без электричества будем этой шпарить, даже если оно и будет пофиг. Да. Ну а что такое себе? Сколько киловатт ты, допустим, мотаешь? Сколько здесь на бензо потратишь? Только у этой, как бы, рабочей зоны больше. В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов колдунов облетает листва. На поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас, в самый жуткий час мы волшебную косим трын-траву. А дубы-колдуны что-то шепчут в тумане, у поганых болот чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын-траву на поляне, и от страха все быстрее песенку поют. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас, в самый жуткий час мы волшебную косим трын-траву. А нам все равно, а нам все равно, твердо верим мы в древнюю молву. Храбрым станет тот, кто 3 раза в год в самый жуткий час косит трын-траву. А нам все равно, а нам все равно, станем мы храбрей и отважнее льва. Устоим хоть раз в самый жуткий час, все напасти нам будут трын-трава. Твердо верим мы в древнюю молву. Храбрым станет тот, кто 3 раза в год в самый жуткий час косит трын-траву. Вообще красотища. Шикарно.
Мне очень нравится. Ну а мы с вами прощаемся до завтра. Пока-пока. Завтра увидимся.